Здесь вам не курорт, здесь климат не тот, и часто погода здесь наоборот. И здесь ветрам и дождю вас не понять. И можно забить, семьей побыть, но мы уезжаем рыбу ловить. Рыбалка — это то, что у нас не отнять. И можно забить, семьей побыть, но мы уезжаем рыбу ловить. Рыбалка — это то, что у нас не отнять. Кто здесь не бывал, кто не подсекал, кто щуку за жабры